Запорожье может спать спокойно. Сегодня в Главном управлении Министерства чрезвычайной ситуации Украины в Запорожской области прошла презентация новой аварийно-спасательной техники. В безопасности города убеждалась и наша съемочная группа. На презентации были представлены пожарные автоцистерны, специальные машины для оперативного реагирования, усовершенствованные машины скорой медицинской помощи, спасательные катера, специальное оборудование для спасения в любых чрезвычайных ситуациях. В этом году городское управление МЧС Запорожской области получило новый автомобиль быстрой медицинской помощи, оснащенный двигателем фирмы «Рено». Такого спасателя нет даже в управлении областного здравоохранения. Новой гордостью области также стал специальный саперный автомобиль «КРАС», который предназначен для оперативного прибытия боевого расчета, который комплектуется дополнительным специальным оборудованием и позволяет нам вместе обезвредить взрывоопасные заряды весом более 250 килограмм. Сегодня мы показали пункт управления ликвидацией чрезвычайными ситуациями, который, хотя и в усеченном варианте был, но все же э, выполняет ту функцию, которую нужно для ликвидации чрезвычайной ситуации. Кроме того, вот, мы показали ту то небольшое количество техники, которое на сегодня оборудовано наше подразделение. Вот, и хочу сказать, что мы готовы ликвидировать те ситуации, которые происходят на территории Запорожской области. Запорожская область – единственная область в стране, которая имеет два спасательных катера на воздушной подушке. Один катер – приобретение областной администрации. Второй, в связи с расположением на территории области Каховского водохранилища и Азовского моря, выделило министерство. По окончании презентации каждый смог убедиться, что Запорожье готово к любым чрезвычайным ситуациям.